Добрый день! Меня зовут Аня, и сегодня вы на моем канале. Сегодня мы закрываем тему резиночка плетения и открываем новую тему. Ну, точнее, не новая, мы ее когда-то рассматривали, но сейчас еще будем рассматривать. Про рисование. Но сегодня я вам хочу показать видео, там где мы закроем нашу тему плетение из резиночек это вся моя коллекция. Вас приветствует мой любимый друг и наш кумир нашего канала, которого зовут Смурфик Работяга. Вы, конечно, посчитаете, что может я и странная, но нет. Вы знаете, он действительно мне много пользы приносит. Он, например, держит фон красиво. Итак, смотрите, что же у нас тут есть в нашей коллекции. Смотрите, в нашей коллекции есть браслеты фигурки и кольца. Итак, первый мой браслет – это браслет французская коса. Ну, он довольно такой простой. Хотите, пишите в комментариях, я покажу, как он плетется. Дальше у нас есть браслет, который называется Double Fish. Вот такой он красивый, красивый, красивый и еще раз красивый. Ой, неплохой браслет тоже. Пишите в комментах, я тоже его смогу показать. Смотрите, а это браслет, который называется рыбья кость. Смотрите, тут такая кость идет. Вот. Ну вам может не видно будет, но все равно. И в прошлом уроке мы с вами плели вот такой браслет горошина. Вот. Такие браслеты есть. И браслет, который называется цепь. Смотрите, тут как такая цепь идет. Смотрите, как он красиво будет. О! Очень красивый браслет. Он мне очень нравится. С браслетами мы пока что закончим с май. Итак, смотрите, у нас есть такое колечко. Вот. Одевается вот тут стац, тут стац, тут стац. И есть вот такое колечко. О! Тут, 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 тут. Вот. И есть мороженка такая красивая. Это пломбир, это арбуз. А это его ножка. Дальше есть цветочек. На ручку или что-то, или крючки какие-то. Вот, например, у меня есть вот такая вот спица. Это спица для и мы этот цветок можем одеть вот так вот. Смотрите, как красиво получается. Вот. Ну, пока что положим нашу спицу и наш этот. И у меня есть такие две, два совенка, парочка. Смотрите, у этого из резиночек глазки, а у этой из бусина. То есть она парочки такие вот красивые. Это моя вся коллекция моих фигурок, всяких подвесок, браслетов из резиночек Rainbow Loom, Loom Bands, Carol, Carol Loom и всяких остальных фирм. Rainbow Loom называется радужные резинки. Loom называются красивые резинки. А Color Loom это разноцветные резинки. Ну что ж, спасибо за внимание. Я вас люблю. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пишите отзывы, комментарии. И скоро на нашем канале пройдет конкурс на голосах социальной сети, которая называется ВКонтакте. Ну что ж, спасибо. Всем пока. Я вас люблю.